Bonjour à tous, je m'appelle Lisa, je suis russe et j'apprends le français. Ce sont mes copines, donc Katia et Lisa. Bonjour. Bonjour. Alors, qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui? Aujourd'hui, elles vont réagir aux chansons françaises. Et c'est parti. Mais d'abord, je vais vous demander de vous abonner à la chaîne et de mettre le pouce en l'air. Et maintenant, on peut commencer. Ничего не поняла. Ничего, да? Pendant que je cherche des vidéos sur YouTube, vous pouvez dire quelque chose en français. Parce qu'en effet, elles ont appris le français à l'école. Ils apprenaient le français à l'école. Можете, пожалуйста, сказать что-нибудь, что вы знаете на французском? Bonjour, je suis ravie de vous voir. C'est très gentil, vous. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Comment ça Et toi? Donc, qu'est-ce que tu as appris à l'école? Qu'est-ce que tu peux dire en français? Je n'ai Oh. peut-être rien. Tu vois? Hein? Ah, da! Oh, vraiment, vraiment. Donc, elle a même le tatouage en français. Attendez, vous voyez vos livres à la page 100 et maintenant écrivez la date. Wow! J'ai préparé quelques vidéos. Tout d'abord, on va regarder. Elles vont réagir à la chanson d'Angèle. Donc, ça s'appelle Balance ton quoi. J'adore ces chansons. Ils parlent tous comme des animaux, de tous On les chats qui te parlent mal. 2018, je sais pas ce qu'il faut, mais je suis plus qu'un Quotique, animal. quotique, quotique. Le rap est à la mode. Quoi? Un jour, Oh peut-être, ça mon dieu. changera. Balance ton quoi. T'es qui que si vous voulez, moi aussi. Donc, laisse-moi te chanter. Je sais que ça t'a. Palais de feu. Ah, juste la cartine qui voulait voir. Je passerai pas la Tu veux juste te faire croiser tout, pas y Je vais me prêter en anglais, comme que tu as vu. Juste. Tiens. Go fuck yourself. Sexisme. Sexisme. У всех такой ровный тон лица, я тоже хочу. Et pas penser qu'on peut imposer notre désir, vous aviez dit. Ouais, très bien, très bien. Oh, quoi ça parle de français qui Приколдес. У некоторых своих больше, но этого посмотрите. Свои нормальные. О! Короче, это про сексизм и про уважение девушек. Да, понятно. Ой, exactement. Смазано. C'est que quand une fille dit non, on peut croire que... Et en fait, c'est non. Qu'est-ce que vous pensez de cette chanson? Что вы думаете про эту песню? В целом, смысл хороший, я думаю, но слушать это, наверное, не в моем жанре. Я люблю какой-то агрессивный больше посыл. Благодаря каким-то догадкам из помощи видео, вот, видеоряду, да, английским субтитрам, я с горем пополам поняла, что вы про сексизм, про то, что, типа, вы, пацаны, вообще офигели. Вы посмотрите, как это все сложно, давайте-ка не требовать от нас ничего. Qu'est-ce que t'en penses? Ну, прикольно. Но такое не слушаю. Но видео, что вы думаете про видео, про вообще видео, да? Могло быть и лучше. Тебе не понравилось видео? Мне вот видео понравилось. Очень красивая одежда, вообще очень красивые люди мне. О, блин, я бы сама носила часть этой одежды. Maintenant, on va voir, on va écouter d'autres chansons. C'est de Lompal. J'adore cette chanson, ça s'appelle Trop beau. Et donc maintenant, on va regarder ça. Я это знаю, я же скидывала тебе. Да, ты мне скидывала Нет, это не оно. Но ты что-то. Да. Фини. Oui, c'est ça. Très bien. Les applaudissements sont pour toi. Merci, merci. J'adore ces musiques. Oui. C'est très beau. I think that is very beautiful. Quel signe vous faites toujours de quoi vous Море красивое. Природа тоже красивая. Ну, а как будто он вообще абсолютно несчастный. О, какой агрессивный. Очень много агрессии. О, как
какая боль, блин, холсты еще такие дорогие. Будто бы и играет, и не играет друг с другом, типа все хорошо, но все плохо. И он типа ее на дно тащит, на его убивает. Да? Блин, как ужасно. Потому что нравится друг другу боль причинять себе вот этому кадру. Она обрезала их. А, она сейчас их убьет друг у друга. Так она же не убивает. Qu'est-ce que vous pensez de cette chanson, de ce clip? А, ну вообще песня, суть песни достаточно грустная. Картинка тоже грустная. Ну, мне вот лично, я как очень эмоциональный человек, я все принимаю на себя, как-то это проецирую, мне тяжело было. Но в целом я вот говорю и знаю эту песню, потому что у меня есть ремикс, где девушка поет, и в целом это хорошо. Хорошая песня. А ты что думаешь? Картинка прикольная. Ну, песня мне не понравилась. Ну, короче, наверное, проще слушать вот такие иностранные тяжелые песни, когда ты не знаешь, о чем поется. Вот хорошая музыка, хорошие слова, и все, дальше не заходи за черту. Что-нибудь повеселее, я такой не повеселее. А, это очень популярная песня. Я уверена, вы даже слышали ее. Она называется «Amour Plastique». Наверное, может быть, слушаем. Это «Hello, it's me». Это нет, не та Адель. Вот. Какая классная одежда ждала, блин. А, я слышала в ТикТоке, что ли? Не, начало хорошее, мне прямо нравится. Все такое легкое, как будто американские фильмы такие легкие. Ну, нормальные отношения. А не те, что были до этого. Кетчуп, вот это. Они пьяные, что ли? Нет, они просто счастливые. Она вот такая, как будто немножечко техно. Мне это нравится тоже. Очень хорошая песня. Я бы добавила ее себе, наверное. Они такие прямо красивые, синие, такие миленькие ребятки. Ну, лучше. Они просто, они даже не едят, они просто тусают. Это забавно на самом деле. Qu'est-ce que vous pensez de ce clip? Он легкий по сравнению с предыдущими, это хорошо. Он такой, ну, расслабляющий. Я вот говорю, как американские фильмы смотришь, мне вот нравится, когда смотришь и релаксируешь. Опять же, приятные и нагружающие оттенки видео, хорошая одежда, милые ребята, хорошая музыка. И что думаешь ты? Ну, такая реально легкая, веселая, но... Но не твой стиль? Ну, я такой не слушаю. А о чем это вообще поется? Да, слов не знаю. Про любовь. Amour, я знаю. Alors, d'autres chansons, la chanson suivante qu'on va écouter s'appelle Angela. Donc, sur YouTube, il y a beaucoup, il y a énormément de vues. Donc, on va regarder ça. Comment il y a les solutions? Je vais pas te mentir, j'ai pas maté tes choses. А можешь стянуться уже? Да. Я тоже об этом думала. Типа, оденься, но есть же у тебя возможности. Теперь я стала почему-то смешно, не понимаю, почему. Только смешно. Анжела. Ну
Вот это реально сейчас там. Много... Не французский, а какой-то, какой-то такой язык. Хуже на что. Какой? А, типа восточные сказки. Может быть, может быть. Нет, мне кажется, на самом деле тут много автотюна, потому что мне вот не нравится именно такой роботизированный немножечко голос у него вот тут вот есть. Вот, когда он так делает. Ваш вердикт? Весело. Весело, да, so funny. Je pense que c'est très difficile в понимании. Oui, comprendre. Si. Oui. По-моему, я вот эту песню слышала на радио. В целом, я не знаю, как это на пару раз послушать. Может быть, это вот это из тех популярных песен, которые ты слушаешь, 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 и потом они исчезают в бесконечности. Как это бывает с некоторыми. Вот песня один раз. Больше не послушаешь. Песня одна невка. Я не знаю, я не хочу никого оскорбить, но просто, ну, на любителя, наверное. Но если вот это вот слушать как-то в машине, если есть сабвуфер, я просто... В принципе, бит хороший. Бит хороший, но у меня немножечко вот этот вот его тонкий голос, он... не всегда я могу это слушать. Но бит... Alors, c'est pas intéressant avec vous, personne ne me comprend, parce que moi, j'adore ces chansons, je sais pas pourquoi. Pourquoi ils n'aiment pas ça? Maintenant, on va regarder la dernière chanson, on va écouter la dernière chanson, et c'est dommage. Послушайте, и потом скажите, как думаете, о чем эта песня. А это похоже на актера нашего. Это я каждый день. Домаже это что-то вот, я помню, это слово было часто, домаже. Домаже, это assez souvent en Russie. Bah non, bien sûr non. И что такое домаж? Вы должны догадаться. Что-то с работой связано, да? Вполне вероятно, да. Но они типа ленятся. Что-что? Думаю, они ничего не делают. Думаешь, как фумаж. Но фромаж это, по-моему, сыр. Но это вряд ли сыр. Они мне говорят что-то делать. Там. Заставляют типа работать, а они... Не знаю, они хотят лениться. Да, наверное, да. Это так и есть? Нет. Мы хотя бы около того? Нет. Они все какие-то грустные. Конечно, грустные. Это две разные истории. О, боже. Ты можешь поменять свою жизнь к лучшему, типа, как-нибудь? Ну, что такое думаешь? Как думаете, про что это видео? Давайте начнем рассуждать логично. В первой части мы видели, вот эти люди ехали на автобусе, на маршрутке, куда-то вообще грустные. Там на что-то работу. Тетенька говорила. Вот единственная, кстати, эта тетенька была веселенькая. Вот. Потом другая девушка что-то пела-пела в ванной и пошла за работу. А потом еще парень, который играл, ну, лежал как-то на диване. А, ленился, да. Так, вот эта вот девушка с... крутую кофточку, и потом похороны, да? И опять снова эта девочка. А, любопытно, как это все связать. Раскройте, говорит, что такое домаж. Все домаж, ну это печально, это грустно. Ага. Понятно. Стало лучше. Лучше не стало. Пипец, это вот песня, это повод просто... загнаться просто. Не сделаешь что, ты, возможно, потерял свой шанс навсегда. Итак, ваш вывод, резюме по поводу этого песня видео. Песня грустная, но клип прикольный. Видела такое, типа, блин, ну, я не ожидала, что это про грусть, наверное, но какое-то больше такое... Легенькая тоже, опять-таки, думаю, ну, что-то, ну, не хотим делать, ну, лень. Итак, скажите ваше заключение, какая песня вам понравилась больше всего? Первая. Первая. Она более такая, то, что я слушаю. А, на самом деле, клипы все хороши, клипы просто персик. Ну, вот я говорила, что-то там... Лёмпаль или... Да, Лёмпаль. Я ее слушаю, она мне нравится, и...
Вот это ретро. Ретро. Я забыла про него. Вот, классная. Она хорошая такая, да. Amour classique. Ой, легкая. D'accord. Merci beaucoup pour vous pour avoir regardé cette vidéo. Donc n'oubliez pas de mettre le pouce en l'air, abonnez-vous à la chaîne YouTube. Et voilà, donc merci beaucoup encore une fois et à bientôt. Всем пока. Ставьте лайки, пишите комментарии, нажмите на колокольчик, подписывайтесь. Oui, et давайте всем пока. It's very, very soft language. I don't know how. Which? English or French? English. Listen. And French is not a soft language. No, because, look, listen. My name is Katrina. Je m'appelle Catherine. I hate this. Alors, I won't talk Russian. Russia. Party like in Russian.